Добрый день, ребята, вот дефектовка АКПП Kia Rio, мотор MPI, ну, коробка вот, автомат. Здесь разрушение, подшипник, ведомая, ну, там есть ведущая и ведомая. Там, короче, внутренний подшипник разрушился. Сейчас чуть-чуть попозже я вам покажу. Можно даже определить вот масляный фильтр. На поверхности вот они стружки, такие металлические, полно. Короче, это стружки попали везде. Короче, обсасывал насос и еще насос. Вот, масляная пострадала. Вот, задир. Теперь как бы нормальное давление не будет, я буду приговаривать. Так, у нас реверс, первичный вал. Здесь как бы замечаний нет, но пакеты я вытащил. Сейчас я чуть-чуть попозже покажу. А саму гидротрансформатора, там звук какая-то посторонний. Вот. Вот. Шуршит, грубит. Скорее бы, которые стружка попали в гидротрансформатор. Там механизм уже, можно сказать, что умирает. Так что либо ремонт, либо замена. Скорее бы замена будет. Так, пакеты. Пакеты у нас вроде бы рабочие, не вроде бы, точно она рабочая. Можно оставлять. Это у нас овердрайв, андердрайв, реверс, 2 энддрайв и у нас маленький секонд. Ну вот, 5 пакет рабочие. Есть еще поршень, который отвечает тормозной понижение. Это уже деформировано. Меняем. Здесь, так, есть еще вторую половину коробка. Вот, Kia Rio, которая автомат. Жигутки надо будет проверить. Почему? Потому что везде попали стружки, их надо мыть, мойку. Разный монтаж. Манжет меняем. Задний часть. Механизм пострадала. Вот она люфтит. Тоже меняем. Так. Который разрушился подшипник, я вам покажу. Это у нас главная пара. Вот она, главная пара. Ведущая и ведомая. Ведомая. Смотрите, какие. Подшипник роликовый. Все рассыпался. Вот смотрите, как это могло. Как это так? Она не выдержала. Я вам, кто знает, ребята, кто подсказывает мне, эту ведомая шестерня находится вот таким образом, вот внутри. Когда я снимал, вот так снял, сепарат от подшипников остался там. Я руками вытащил, скорее бы вот это гремел еще, такой звук. Я это слышал, когда мы подняли машину, вот такие грохи было вообще. Ну, подшипник роликовый, уже не роликовая, какая-то херня. Короче, кто мне скажет, почему разрушился здесь подшипник внутренней части, ведомая шестерня, который передает мощность главного пара выхода коробка. Сначала
передает ведомую в ведущую. Ведущая закреплена корпуса дифференциал. Дифференциал через сателлит подкидывает как бы передает на эти самые колеса, правое и левое. Почему она не выдержала, знаете? Кто, еще раз, кто мне подскажет? По-моему, никто. Я своим опытом я понял причину. Виновник, мы не можем говорить, что клиент. Нет, здесь не клиент. Здесь, короче, подбор регулировочную шайбу. Вот так. И здесь еще шайба установлена. Я вам сейчас покажу на корпусе. Вот она корпус, передняя часть. Вот так она вставляется. И вот здесь вот она, регулировщик шайбы. А, ребята, даже руками даже болтается. Во, шайбу. Так, значит, получается что? Вот как я думал. Некорректный подбор регулировочной шайбу. Они плохо подобрали. И как попал, и все собрали. Вот главный виновник здесь шайба регулировочная. Так я напишу заказ-снаряд. Как там они хотят. Если что, я как бы могу обосновать. Ну, это мы же посмотрим. Почему? Потому что есть еще инженер гарантии. Пусть они тоже подумают, что как. А что там думать? Вот она правда. Я думал еще как бы планетарный механизм, они же рядом, вот здесь. Я думал, это самый планетарный механизм пострадал. Да нет, коренной корпуса планетарные не пострадала. Все живая, хорошенькая. Вот. Ну, я немножко сделал мойку. Стружки они ушли, то есть почистил. Нормалек. Это у нас так, солнечная шестерня, средняя часть, планетарка. Вот это корпус коренной, который тоже пониженный. Это пониженный, передача отвечает. Вот она понижена. Так, ну вот, это крышка. В общем, короче, планетарка не пострадала. Так, дальше. Гидроблок. Электромагнитный клапан. Вот, смотрите, какие. Ну, это видно. Вот так, по-моему. Такие стружки, где сетка. Вот они. Вот она. Короче, там внутри, наверное, полно. Я даже не стал дальше ковырять. Почему? Потому что я знаю, там делать нечего. Буду я приговаривать целиком. Вот это люфт. Плосик сателлит. Это люфт я уберу. Это уберу, это как бы можно ремонтировать. Поставим другую шайбу, которая там тоже подбор идет, наборчик. А это ведомая шестерня, не трогаем. Ну, там есть немножко царапина, вот, когда она болталась, вот так. Когда чрезмерный люфт, вот, пожалуйста, результат. И подшипник разрушился. Вот так, как-то так. Так что, ребята, давайте оставайтесь с нами. Что, как дальше будет, по гарантии или не гарантия, мы это будем через 2-3 дня узнаем. Как есть, вот я как бы напишу, что будет, как будет дальше. Скорее бы это будет по гарантии. Почему? Потому что, а что там клиент? Клиент, да нет, я думаю, что все будет правильно. Ну, как бы напишем правильно, да, как оно было.
главный виновник. У нас главный виновник шайба регулировочная. Вот и все. Из-за чрезмерный люфт разрушился подшипник, и все стружка попали по систему. Насос высасывает, и везде попал. Еще гидротрансформатор. Плохо. Ладно, ребята, пока, давайте. Работа ждет. Всем удачи. Пока.